Оп. Короче, пыльвый сироп. Опять. Короче, хотел бы показать вам россиянские дороги, да, и новые методы нанотехнологий, как делать дороги. Вот мы видим, у нас тут починили дороги, вообще заебись. Из бюджета, наверное, выделили 5 лямов рублей, да. Посмотрите, как у нас дороги починили, вот как заебись вообще. Россиянские дороги делают, вообще заебись, вот нанотехнологии. Короче, вот, блять. Тут и опять из окна смотрят, наверное, думают, что ёбнуты, ну пошли нахуй все, их мамок ебал, короче. Блять, дурак. Ой, дурак, блядь. Сука, заебали тут ездить, петухи ебаные. Короче, вот смотрите, блядь. Дороги, да, у нас? Как заебись делают. Это вообще наноматериал такой, да? Не то, что ваша тупорылой Европе. Это россиянский наноматериал, короче. Это придумали, такой материал, короче, придумали армянские Миша и Гриша. Блять, Миша и Гриша, короче. Армянские Миша и Гриша, видите, как заебись дороги делают. Видите? Какие заебись.